Я зовсім на іншу тему збирався проповідати, хотів говорити про благодать, але я побачив оцей столик, який стоїть зліва від мене, справа від вас. І тема моєї проповіді зовсім помінялася. Абсолютно. Слово речі, навіть не проповідь, це таке, якби слово. Я хочу, щоб ми з вами відкрили книжку, вихід 12 голову. І, і з 21-го пиша. И созвал Моисей всех старейшин Израилев и сказал им, выберите, возьмите себе агнцев по семействам вашим и закалите Пасху. Я хотел бы, чтобы мы сделали акцент, закалите Пасху. Маленькая речка, которая была в то время в еврейском народе. Ее называли Пасхой. Но сегодня не празднуем Пасху, Пасха уже прошла. Но сегодня у нас причастие. Это особенный день, это особенное состояние, это особенный... Я вспоминаю стариков, которые сидели за веру, наших с вами братьев, и они рассказывают, что время причастия в тюрьме они не имели возможности не то что вино, сок достать виноградный, хлеб у них был, они брали с, ну, завтрак или с обеда. И они принимали Пасху, принимали причастие водой и хлебом. Значит, что мне не рассказывал? Такого присутствия Божьего никогда не было больше, как тогда. Пайник не вспоминает о том, как он принимал причастие в Израиле, в монастыре католическом. И говорит, после этого он, говорит, я тоже не ощущал такого, такого блаженства именно, как... поэтому я... мы сегодня будем молиться после этого о том, чтобы Бог особенным образом да, наполнил эту атмосферу вот этой святостью и пониманием, что мы делаем. Это необрядно, я тебе бросил кусочек хлеба. И уже позже, очень много позже, Иисус сделал удивительную вещь. Я почитал в одной книге, когда Иисус принимает последнюю Пасху, или последнее причастие перед своей смертью. Еврейская традиция того времени была, она заключалась, ставили два бокала с вином, больших таких, и двери открывали, вот так, как сейчас у нас, можете посмотреть, у нас двери открыты. Знаете почему? Потому что этот второй бокал был предназначен для Ильи, который придет и предвозместит, предвоз... предвозвестит о Мессии. И все ждали, что он придет. Дальше сама Пасха, она была, вы знаете, из еврейский хлеб, маца. Там три карманчика было. Вот третий, его никто не имел права тронуть. Он... Все люди только догадывались, о чем там идет разговор. То есть он ближе к какому-то царю. Возможно, мессии, но это все так было, знаете, туманно, никто не знал толком для чего. Но по крайней мере, это было табу. До него даже дотраиваться нельзя было. И вот последнюю Пасху или последнее э, причастие, которое делал учени... Иисус со своими учениками. Иисус пошел и взял бокал Ильи. Я думаю, ученики дернулись. Это было святотаство, это было что-то невозможное. Этого делать было нельзя. Но Иисус взял именно этот бокал. Потом Он взял... Третью из третьего кремачей, на которую, которую никто никогда не трогал. Знаете, когда э, Иисуса на кресте, вы знаете, что его тоже закололи, потому что пробили бок ему, но кость его не сокрушилась. И здесь об этом говорится, и э, возьмите себе анса се, и семейство ваше, и закалите пасху из Иисуса, из той раны вытекла кровь. И вот так. И вот когда хлеб, когда, когда маца ломается, если поставить очень сильный микрофон, это треск костей одинаково совершенно. И вот представьте себе, дальше он говорит, возьмите э, из соп, это э, такой э, горькая трава, обмакните в кровь агнца или кровь паски и помажьте косяки дверей. Это вот верхняя часть и боковые, от дверки по Потому что я, и пойдет Господь поражать Египет и увидит кровные перекладины и на обоих косяках, и пройдет Господь мимо двери. И не, не попустит губителю войти в дома ваши для поражения. Я не могу сказать, все ли евреи сделали так. Я думаю, что не все. Я думаю, но те, которые сделали, поставили вещь, они этих овечек. У них эта проблема заколоть ему, она, когда ее куришь, она вообще не сопротивляется. Это единственное животное, которое не выделяет определенные вещества, когда его убивают и когда его режут. В отличие от всех остальных. Вот они это постоянно делали. Ну, и многие сказали, ну что в этом такого, мы не знаем, ну, по слову твоему так, сделай, а. Но что было утром, принесет это было уже конец ночи. Была самая большая империя в мире, в мире египетская в один день Египет превращается в самое большое кладбище мира потому что в каждой семье первенец погиб Я не знаю, где не залез столько рабов чтобы похоронить этих своих первенцев погиб первенец у фараона и более того погибли все первенцы у животных у скота. Египет превращается в самый большой скотомогильник мира ты будешь стоять, как написано в 90-м салме. Будут под тебя тысячи, десятки тысяч. Только глазами своими будешь видеть возмездие нечестивых. Тебя не коснется. Так цены кровь овцы, кровь овечки. Сколь более кровь Иисуса Христа. И вот мы смотрим с вами еще одну интересную вещь, и мы переходим уже в Новый Завет. А с 6 шестого часа, Матвея 27, 45. От шестого часа была по всей земле, тьма была по всей земле. До часа девятого. Это днем, это не наши шесть часов. Это было, это было намного, намного раньше, это было еще до обеда. Была тьма по всей земле. И э, около девятого часа возобит Иисус с громким голосом Эли Эль Лама Савахтани Боже мой, Боже мой, для чего ты меня оставил? я пропускаю, и 50 стих, Иисус же опять возобил громким голосом и спустил дух, и 51 стих, и вот завеса в храме разодалась надвое, сверху донизу, и земля потряслась, и камни расселись, и гробы отверзлись, многие тела усопших святых воскресли. Есть Тора, Пятикнижие Моисея, вы все прекрасно ее знаете, а есть вещь, которую вы никогда не читали, я только чуть-чуть в нее заглядывал, это Талмуд, это дополнение кто. Так вот, там есть интересная информация. С 28 -го года нашей эры, с того года, когда был распят Иисус, и до 70 -го года, пока был не разрушен храм, жертвы не Потому что Христос однажды, принесенная жертва, раз и навсегда за нас с вами. И что очень важно, Иисус, не будучи из колен Леви, он был из колен Иуды, он со своей собственной кровью вошел туда. Что было еще перед этим? Первосвященник разорвал на себе одежды. Это было категорически запрещено. Он сам себя лишил первосвященства. Передав таким образом, сам того не понимая, первосвященство Иисуса. И вот Иисус сошел туда, да, с чашей своей собственной крови, не жертвенной кровью, а своей собственной. И восел там навсегда. А что же он там делает? Ходатайствует за святых денно и ночно. И что он еще ждет? Он наш жених, мы его невеста. Я всегда люблю такой пример, когда 90-летний дедушка с такой громадной бородой, он тоже невеста. Ну так и есть, так и есть, да? Но тем не менее церковь, потому что церковь является невестой Иисуса Христа. И что же он делает? он Ждет, когда мы придем к нему на свидание. И многие совершили говорят, просто за клуботанье, за, за, за да, по-украински, в своих в труботах это а где-то. Если мы возьмем прообраз то кто-то в женском дворе бегает, кто-то во дворе язычников, кто-то в святое зашел, это уже прямо такой, уже большой священник. А Иисус сказал, войдите в святое святых, за завесу, я там, я вас жду, я хочу с вами говорить, я хочу просить ваши грехи, я хочу пообщаться с вами, вы моя невеста, я ваш жених, я жажду. Да будет жажде дух, живущий в нас. Аминь. За славу слову святый Божу відчуваем мы Відчуваємо ми, відчуваємо ми. Ісус помер на хресті, щоб ти не плакав, не сумував, але життя вічне не мав, знати повинні люди всі, що наш Ісус помер на хресті, щоб ти не плакав, не сумував, але життя. Нами завжди, лиш серце своє Його запроси, своєю любов'ю покриє тебе, свою сім'ю приведе, ні Він не вмег він стане завжди, лиш серце своє Його запроси, своєю любов'ю покриє тебе, свою сім'ю приведе. Щоб ти не плакав, не сумував, але життя віч нема. Знати повинні люди всі, що наш Ісус помер на хресті, Щоб ти не плакав, не сумував, Але життя віч нема. We'll За ріки його кияни, бідертом, серце звістку щоли, любить назавжди, прослав його і і Святу, і Боже, не і голословий святуй Божому свідчувай ми. За ріки його киани. Бітер дом, серце звістку, що вовстами. Людь назавжди, просто його не брати, і, і голослові святої вожди ми не свічувай Святую Его мы не свечу байем, Святую Его мы не свечу мы.